Привет всем выжившим! И сегодня, дорогие сталкеры моего канала, будем смотреть Hentai Mosaic Neko Waifus. И главная особенность игры, как заявляется разработчиками, является то, что игра предназначена для игры одной рукой. А то, что вы будете делать другой рукой, это уже будет на вашей совести. Hentai-головоломка, микровизуальный роман с каплей RPG. Все Neko-девушки в городе слышали о тебе, и теперь они наконец смогут встретиться с тобой. Первым делом игра нам сообщает, что все представленные в игре девушки старше 18 лет, и, если честно, это мой первый опыт пазл игры. И учитывая приятный ценник в 40 рублей по скидке, хочется сразу отметить довольно красивый интерфейс, приятные звуки меню, ну и, конечно же, сам саундтрек. Все сделано на довольно высоком уровне, а учитывая анимацию самого пазла, ну это вообще сюрприз. Даже есть своеобразная прокачка и некое подобие ветки умений. Хотя лично для меня некоторые дела логи в край упоротые, но это уже на вкус и цвет. Ваш интерес ко мне заставляет меня чувствовать смешно в своем животике, но я не собираюсь рассказывать вам о своих секретах, но может быть только один секрет. Мне нравится спать без своего нижнего белья. Вот это поворот! Также стоит отметить, что на игру идет несколько дополнений, одно из которых стоит 30 рублей, другое идет бесплатным. Но разница лишь в том, что то, которое продается за деньги, оно позволяет вам открыть изображение отдельно, не запуская саму игру. Ну а бесплатное DLC, оно позволяет вам увидеть персонажей голыми, так что дерзайте. Это выглядит слишком глупо для вас. Не будь таким, это должно быть весело. Ха-ха, теперь я понятия не имею, люблю я тебя или ненавижу. Это все приятно и весело, пока кто-то не вспотел. Эх, покажи мне, где душ, чувак. Но подводя итоги, хочется сказать, что если у вас в кармане завалялась лишняя копейка, то, конечно, покупайте эту игру. Конечно, если вам не противно аниме и весь этот стиль, то вполне возможно, что вам игра понравится. А на этом все, ставьте лайки, подписывайтесь, переходите на мой Twitch, и да, пока-пока, до скорого.